O, oh, yeah, oh, ko! Oh, oh, oh. Ти, напевно, помітив, наш добрий друже, що дні Великого посту особливий час, час поглибленої молитви і уважного спостереження за собою. А ще це час щирого покаяння, завдяки якому людина визволяється від рабства гріха. В ці дні святого Великого Поста, свята церкова, як клюблящої мать, устами. пророков Нафана, Иоиля, Давида и других, призывает нас к покаянию. И Господь наш Иисус Христос начал свой спасительный путь и проповедь со слов «Покайтесь, ибо приблизилось Царствие Небесное». Поэтому в Святом Евангелии нет такой страницы, где бы не было видно любви и милосердия Божьей кающемуся грешнику. Всеми виновны перед Богом, все нуждаемся в Его помощи. Если говорим, что у нас нет греха, то мы сами себе обманываем, и нет истины у нас, как свидетельствует об этом святой апостол и евангелист Иоанн Богослов. Поэтому Господь, Он ждет нашего покаяния, с терпением, чтобы мы проснулись от сна греховного, увидели свои грехи, и стали на путь спасения. Для этого Святая Церковь предлагает нам таинство покаяния. Это величайший дар Божий, который примиряет человека с Богом. В таинстве покаяния мы очищаемся от своих грехов и получаем надежду на лучшую и блаженную жизнь. Преподобный Иоанн Дамаскин сравнивает грешного человека с металлом, покрытым жарчиной. Если очистить металл от жарчины, то проявляется естественный цвет металла. И так и человек, покрытый ржавчиной греха, если он в таинстве покаяния очистится, то в человеке проявляется естественный свет благодати и свет добрых дел. И в подтверждении этому мы находим в житии преподобной Марии Египетской. Еще в юных годах она имела несчастье впасть в бездну тяжких грехов. Она в течение 17 лет жила для одного греха, проводя жизнь блудную, проводя жизнь беззаконную, но Господь на ней явил свою милость. однажды вместе с паломниками она отправилась с Александрии на Святую Землю. На пути в Иерусалим она еще была далеко от Бога, еще была в жизни греховной. Но именно порог Иерусалимского храма Воскресения Христова стал той границей, когда идет покаяние падшей грешницы. Когда Мария вместе со своими знакомыми – Захотела войти в Иерусалимский храм, и дойдя до порога этого храма, она была отброшена невидимой силой, была остановлена. И сколько она не делала попыток, она так и не смогла зайти в храм. Тогда впервые она задумалась над своей жизнью. Она вспомнила своих родителей, которых обидела и ушла от них. А также о том, что она ни один раз не вспомнила о Боге со слезами она стала молиться перед иконой Божьей Матери и дала обед Богу, что она никогда не возвратится к своей греховной жизни. Тогда она смогла беспрепятственно войти в храм и поклониться святыням, поклониться животрящему Христу Господню. После этого она уходит за Иордан, пустыню, и здесь в течение 47 лет она несет подвиг, поста, молитвы и достигла великой святости и чистоты. В четверг пятой седмице и пятую неделю Великого Поста Святая Церковь в своих духовных песнопениях прославляет Покаянный подвиг Марии Египетской. В четверг пятой седмице на утренней, а в наших храмах, это в среду вечером, полностью прочитывается покаянный канон Андрея Крицкого, который соединяется с каноном преподобной Марии Египетской. Кроме этого, сам прочитывается полностью житие преподобной Марии, которое разделяется на две части, на две статьи. Поэтому это богослужение и называется «Стояние преподобной Марии Египетской» или «Стояние Мариина». Чудотворная икона, перед которой молилась преподобная Мария и в сегодняшний день находится в Иерусалимском храме Воскресения Христова в пределе апостола Иакова, брата Господнего. И многие паломники имеют возможность прийти и поклониться этой святыне. Когда мы смотрим на житие преподобной Марии Египетской, то мы видим, что нет такого греха, который бы победил милосердие Божие. И нету такого грешника, который бы через покаяние не достиг спасения. Но мы всегда должны помнить слова святого пророка Иоанна Крестителя, который говорит, сотворите достойный плод покаяния. То есть наше покаяние должно быть за свидетельство нашей жизнью. И начало нашего покаяния – это наше самопознание, познание человека. Однажды к преподобному Антонию Великому пришел один инок и просил у него прощения, и чтобы тот помиловал его. И в ответ преподобный Антоний ответил ему, «Не я, не Бог тебя не помилует, пока ты сам себя не помилуешь». То есть, пока человек не увидит своей греховности не отнесется с пониманием к своей бессмертной душе, он не принесет именно достойного плода покаяния. Описывается такой пример, когда к одному старцу пришел его ученик и просил молитв. Старец вознес в течение недели сугубые молитвы к Богу. Через неделю приходит его ученик и говорит, «Отче, мне ничего не помогает». «Помолись еще мне». И снова Сталец молился в течение недели. И снова приходит ученик, говорит, «Отче, мне ничего не помогает, я не знаю, что мне делать». Тогда этот преподобный вознес свои сугубые молитвы еще к Богу, и Господь сказал ему, «Ты молишься о своем ученике, но он ничего не делает для своей души. Он не старается ничего сделать для того, чтобы спасти себя». Поэтому наша жизнь должна быть наполнена добрыми делами, именно делами покаяния. Пусть Господь поможет нам стать на путь добрых дел, помня слова преподобного Иоанна Лесвичника, который говорит нам, что не падают только ангелы, а человеку свойственно падать и вставать с этого падения. Пребывать в падении свойственно только злым силам. Пусть Господь поможет нам на примере преподобной Марии Египетской постом, молитвой, добрыми делами сделать духовную пустыню для своих помыслов плохих, для, для своих грехов, и взойти на вершину бесстрастия, как преподобная Мария совершила этот подвиг. И с радостью пройти эти дни Святого Великого Поста, покаяний, и с радостью встретить Святий, праздник, Воскресіння Христова. А для того, щоб в серце увійшла пасхальна радість, його треба підготовити, тобто очистити душу від гріхів. Щире покаяння полягає в першу чергу в засудженні себе. І лише так, а не інакше, можна досягти чистоти помислу. Покаяння це світ нашої душі. есть очень хорошие слова святителя Николая Сербского, который говорит, если человек не будет вести войну сам собой, своими помыслами, своими грехами, то он непременно будет вести войну с Богом и своим ближним. Истинное покаяние – это когда человек осознал свои грехи. И у нас есть очень много примеров. Как пример, преподобной Марії Египетской і інших святих отцов, які пройшли цей путь. Тому що це найкратший путь Богу, це таинство покаяння. І через це покаяння должен прийти кожен человек. Тож, друзі, будемо змінювати себе на краще, в чому допоможе нам Бог. Слава Богу за все!